Веречені вас вітає ранкова кава. Ми рухаємося далі за нашим власним розкладом, і ви не повірите. У нас вже гості, які готові поділитися з нами новою цікавою інформацією, і також розповісти про свої плани щодо нашого дня міста. Тож я з приємністю представляю наших гостей Сергій Іванович Полонський, віце-президент північно західної асоціації військових дій, член російського географічного товариства міста Вологда та Лариса Миколаївна Савенко, директор обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Ми вас вітаємо. Доброго Добро ранку. Доброго Добро. ранку. Будь ласка, пригощайте. Ранковою кавою в Кіровограді з приємністю вас тут е, представляємо. Раді, що ви до нас завітали. І про це, власне, і не тільки. Хотілося б дізнатися від е, співорганізатора даної скажімо, акції від Лариси НКЛМ. Розкажіть, будь ласка, яким чином взагалі е, з'явилися представники славного міста Волог, у нас в Кіровограді, що сьогодні буде відбуватися і чому? Дякую за питання. Ну, в 2011 році наша угу. бібліотека одна з перших бібліотек е, нашої області. Е, ну, скажімо так, провела низку веб-марафонів угу. з різними країнами і е, одним з скажімо, наших опонентів, це була бібліотека для юнацтва Вологди імені Тендрякова, з якою ми проводили дуже багато цікавих заходів. Я з вашого дозвілу перейду на російську мову, тому що наш вже друг і колега, так щоб він розумів про що ти починаю. Переводить, <связь> да, да проще <связь> Да, да, да. Э -э ну и вот, собственно говоря, когда в 2011-м началось наше общение, было очень много у нас разных вопросов поднималось, вопросов молодежной политики. Э -э каждая наша встреча, э скажем, на расстоянии такая, да, она была уникальна, уникальна, потому что поднимались разные вопросы. Вопросы образования, то есть общалась молодежь, это была молодежная аудитория, которая общалась между собой. Это были вопросы образования, это были вопросы армии досуга, проблемы чтения. Ну, в общем, их была масса. И вот, скажем так, настолько много вопросов, которые, в общем-то, интересовали нашу молодежь, что в 2012 году, в прошлом году, был подписан договор о международном сотрудничестве между библиотекой юношеской Вологды имени uh -huh. Тендрякова и нашей областной библиотекой для юношества имени Буйченко. Вот. И, собственно говоря, вот то, что мы к чему мы пришли сейчас, я считаю, что мы вышли несколько на другой уровень. Потому что те вопросы, которые будут сегодня обсуждаться и пользуясь такой возможностью, я хочу пригласить всех. Это в 13 часов в помещении библиотеки имени Боченко угу. будет проходить наш диалог. Диалог это будет круглый стол. Будет, да, круглый угу. стол. Это будет диалог проходить. Это будет прямая связь с Вологда. Этот вопрос будет посвящен очень серьезной теме. Вот теме подготовки к 70-летию. «Победы Великой Отечественной войне». Угу. Вот. И я думаю, что вот эта тема, она будет интересна как молодежи, так и нашим краеведам и так далее. То есть очень много планов на будущее, поэтому я не буду, так сказать, забирать кусок хлеба у Сергея Ивановича. Я думаю, что он расскажет, какие перспективы и что в планах Прекрасно. Библиотека стала таким, знаете, объектом для народной дипломатии, скажем так связи да, прекрасно. Да, да. Вот в результате, скажем, такой работы вы приехали собственно в Кировоград для того, чтобы помочь наладить эти мосты, сделать это сотрудничество более плотным, скажем так, и более постоянным. Правильно мы поняли? Или не совсем? В общем-то, да, правильно. Дело в том, что у нас есть проект «Ничто не забыть, ничто не забыть». Это ассоциация делает совместно с некоммерческим партнерством «Альянс-клуб», который располагается в Вологде. И он проходит из Вологды по городам боевой славы. Это, понятно, Курск, Орел, Белгород, Харьков, Днепропетровск, Симферополь, Севастополь. В Севастополе заканчивается. Почему? Потому что во всех этих городах есть улицы, названные в честь Вологжан. И когда мы прокладывали этот маршрут, оказался город Кировоград самый вологодский город в Украине, потому что здесь 6 улиц, названных в честь Вологжан. Это улица сержанта Барболина, улица космонавта Беляева, улица Маша Конева, улица Хабаровская, улица художника Верещагина и улица Вологодская. И теперь здесь должно появиться представительство. Да, а теперь с этого момента поподробнее. Да, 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 да. да, да. Вот. Получилось так, что, конечно, мы по ходу своей работы сотрудничаем с библиотеками. И естественно, что библиотека Цендрякова, юношеская, она входит в сферу наших интересов. И тут получается так: что говорят: а вы знаете, что мы дружим с Кривоградской библиотекой имени Боченко? Я говорю, да, что вы говорите? Надо же, а мы только доски вековечиваю в память наших земляков. Путем установления мемориальных досок. Скажем, на улице Сержанта Бабулина уже доска установлена. На улице Космонавта Беляева тоже установлена в честь 50-летия космонавтики. И тут значит, получается таким образом, что две библиотеки сотрудничают, а мы в стороне. И таким образом мы вместе подружились. И вот уже второй год я приезжаю сюда. значит, Я везу оттуда книги вологодских писателей. Так, а отсюда? А отсюда забираю книги кировоградских писателей. Но в надежде на то, что в следующий раз... Библиотека, к нам приедет уже в гости в составе, и писатель, и Лариса Николаевна посетит наш славный город. Ну, а учитывая, понимаете, как ситуация складывается таким образом, что мы начали уже дружить и подумали, почему, например, делать более серьезный шаг, чтобы наши города стали городами-побратимами. Потому что молодежный туризм герой-патрический туризм это то, что можно связать наши страны вот еще мальчик. более глубже. А за этим подтянется туризм коммерческий, и, может быть, предприниматели найдут общий язык. Скажите, пожалуйста, Сергей Иванович, вот вы сейчас сказали о, о таком виде туризма. да? Я так понимаю, что в России это направление уже, скажем, живо и развивается активно, правильно? Безусловно. Героика патриотический туризм. Расскажите, пожалуйста, может быть, есть какие-то маршруты, в которых смогли бы принять участие, опять же, и кировоградские молодые люди? И информацию, где мы будем делать. Да, могли информацию, бы найти. да. Вот я думаю, что библиотеки это однозначно в нашем. Да, да. Да, вот, что собой подразумевает вот такой вот маршрут? Просто в нескольких словах просто. В двух словах. Значит, э, формируется группа молодых людей, которые э, работают в... Ну интересная геройко-патриотическая история своего. Связана с Великой Отечественной войной, да? Да, с Великой Отечественной да. войной. Вот, ну понимаете, что в Украине, как в том театре боевых действий, который был захвачен полностью вся территория республики, и начиная с 41 года по 45, очень много было боев. Практически каждый город – это памятник под открытым небом. И герои войны увековечены в памятниках, в названиях улиц, площадей. И для нас Украина – это вообще просто кладезь. Понимаете, что на территории Вологодской области боев не было. А здесь ну, вот любой город взять, есть или улица, или переулок, или э, площадь, названная в честь наших земляков в том числе. Uh -huh. и естественно, что вот, формируется автобус, uh -huh. и он едет по этим местам, останавливаясь на один-два дня. Uh -huh. И таким образом до Севастополя. Конечно же, мы очень хотели, чтобы юные кировоградцы... Скажем, мы приехали сюда, здесь наши ребята остались на два дня, а кидовоград с этим же автобусом поехали к нам. Да, мы не удивим их, конечно, боевыми действиями, но много. Великий устюк Родина Деда Мороза. Конечно. Это о чем-то уже говорит. То есть ехать вам нужно зимой. Или это в том числе тоже можно? Резиденция Деда Мороза работает круглогодично. Сергей Иванович, а в каких городах вы уже побывали, установили мемориальные доски? Мы знаем, что вы приехали не просто так, вы еще и писатель, и то есть много-много всего. Да. да, поэтому вот как-то вот об этом тоже нам очень было бы интересно так услышать. Я очень хотел бы. Знаете, такой маршрут памяти сделать конкретный по Украине, включая uh -huh. город Харьков. Там uh -huh. установлена доска на улице Конева, потому что Маршал Конев, там есть высота Конева, как вы знаете, потому что Маршал Конев, его войска вот освобождали в курской операции вот, город Харьков. В Днепропетровске есть целый микрорайон Бабушкинский, улица Бабушкинка, библиотека Бабушкина, потому что Бабушкин это тот же наш земляк. Про Кират мы уже сказали 6 улиц. дальше в Николаеве на Стелле есть так. наш земляк. В Севастополе три улицы, названные в честь наших земляков в Симферополе улица, в Киеве улица, а Мосов, кстати, известный академик, это тоже вологжане. Так, вот. прекрасно, это большая вологодская семья. И в Черкасах семь героев Советского Союза на холме славы. То есть, понятно, маршрут, в принципе, нам ясен и понятен. Нам бы действительно хотелось, чтобы, собственно, связи были более крепкими, чтобы у нас уже появилось такое официальное родство. И я думаю, что это очень прекрасно. Звячество такое. Безусловно, да? что вот такая инициатива появилась еще и в канун Дня города, который мы будем праздновать, собственно, 21 Суббота. сентября в эту субботу. Да. Но, как бы, это еще не все. Вот я хотела у вас уточнить такую вот штуку, скажем так, для себя. Да? Вот, насколько нам известно, есть такой план. Он, скажем, грандиозный как раз по поводу маршала конева да мы знаем что запланирована вообще организация сооружения памятника ему правильно и если бы можно было вот несколько слов об этом услышать я ну, понимаете, я приезжаю сюда не на один день и конечно же я всегда прихожу на эти улицы чтобы посмотреть где можно где можно доску установить, там mm -hmm. посмотреть, дом, улицу. И я с восторгом для себя обнаружил, что улица Конева начинается с такого маленького постамента, где написано Улица Конева, И там просто не хватает или стел или памяти. Mm -hmm. там. там гранитный такой знак. Да да, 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 да. А учитывая, что мы очень дружим с дочерью Машала Натальей Ивановны Конина, которая живет в Москве. Вот, и я ей по телефону уже сказал. Вот, мы, кстати, в Харькове устанавливали вместе с ней эту доску памятную, потому что она принимает участие в эскизах. Она очень ревностно относится к тому, как должен выглядеть ее отец, какие там тексты. И когда я сказал, что... Она знала, кстати, что в Кировограде есть улица коню Но ну, понимаете, что улица маршала Конева есть во многих городах, где его войска освобождали эти места. Э, Но она не знала, что, оказывается, ее отец еще и является почетным гражданином города Кировограда. Поэтому я думаю, что к 70-летию Наталья Ивановна обязательно приедет на празднование. Ну, а мы постараемся с Кировоградской и Вологодской общественностью сделать красивую стелу или память. У нас еще время есть, поэтому мы подумаем. Ну, и да. все, кто захочет вас поддержать, пускай обращаются, или же в библиотеку, я или думаю, в нашу нужно буквально пару слов сказать по поводу того, что будет конкурс, наверное, объявлен. Обязательно. По поводу эскиза этой стелы. Вы хотели вот это бы, знаете, будет... молодые дарования потянуть. Кировоградов поэтому, да. к этой Друзья, теме. милости просим. Я думаю, эй, что Кларисе Николаевне эй. можно как к связующему э, звену эй. обращаться, да да, и, будет все равно информация официальная. Ну, дома. я сразу могу сказать о том, что предварительная такая договоренность есть, так. что будет несколько номинаций, uh -huh. будет положение определенное выработано. Вот, будет, будет, конечно, члены жюри, которые будут и с российской стороны, uh -huh. и с нашей стороны. Uh -huh. вот, и кроме этого, россияне берут на себя, что немаловажно, так сказать, поощрение Финансовую сторону. Финансовую Финансовую сторону. И, по стелы, да. Да, и по изготовлению стелы, и по номинациям, по призовому Прекрасно. фонду номинаций. Ну, ж, да. творческие кировоградцы и Друзья, не дремлим да все для вас спасибо вам большое и э, мы очень рады что вы приезжаете к нам я думаю что с каждым вашим приездом наш город будет чище краше э, и ну как бы более гостеприимным с каждым разом да. будет красиво и да. будет действительно правильно спасибо. Да. спасибо вам большое друзья мы двигаемся дальше музыкальная пауза и просыпаемся вместе с каналом Кировоград.